И всем привет, с вами Зайпсих. И я, кажется, потерялся в лесу. Блин, я пойду по тропинке. О, тут какие-то люди. Эй, ау, люди. Человек! О, люди. Человек! Спаси меня! Вы кто? О, собачка. Ты какая милая. Как зовут? Ася. Ай! Ася. Вы тоже заблудились? Да. Ну давайте тут походим. Пошлите. А тебя как зовут? Сава, а тебя как зовут? Меня Рита. Вот, я нашел себе друзей. Вот, давайте. Катя, наверное. Да. И Рита. И Сава. Ася, идем. А ты точно думаешь, что мы в правильное направление идем? Наверное. Может быть, сменим курс? Да, мы уже сменили. Что-то я не помню тут оврага, когда мы заходили. Нет, там вроде бы овраг был. Ну такого уж точно не было. Такс. Смотрите, что это? Что это такое? Так. А что это бомжи побегали? Пошлите вниз. Не, я туда не пойду. Потому что я помню то, что оврагов там не было. Ася меня напугала. Ладно, пошлите в другую сторону. Пойдемте в ту сторону, из которой мы пришли. Ну да, давайте. Ай. Блин, я вообще заблудился. Ненормальный лес какой-то. Вообще ужас. Я тут вообще гулять вышел. Вот собирался снимать, и вы тут на мою голову упали. А вы зачем сюда пришли? Ну, мы червей набирали. У меня отец на рыбалку хочет идти. А вы где живете? На Арбате. О, кстати, я тоже там живу. Слушай, а мы с тобой где-нибудь не встречались? Подъезд 2. Мою маму знаешь, Лариса. И папу Леша. Не знаю. И сестру Настя. Не знаю, извини. Блин. Кажется, мы неправильно идем. Не знаю. Давайте-ка свернем. Зачем сворачивать? Там же даже тропинки нету. Ну, попробуем. Так, сюда. Нет, все-таки надо назад. Давай так же прям продолжим путь. Давай. Да, а у вас какой подъезд? Где сгоревшее здание, знаете? Там Да. напротив, вот, это мой дом. А у вас тоже там? Ну, как бы да, только я живу не на бульвар Купца Ефремова, а на Плеханова. Странно, что мы с тобой не встречались. Да, я на бульвар Купца Ефремова. А я на А знаешь Плеханова. Максима? Да. О, я Волков. тоже. Да, Волков. Вот. Так. Кирилл Костаргина. А ты вроде Новиков. Да, да. Я слышала. А ты твой Васильева? Да. А, Пипец. я Риту не узнаю. Рита Илларионова. у нее еще брат старший есть. Да. Да, Рит? Так, Пипец. значит, мы друг друга узнали. Кирилл Костаргина. Да. Наташа. О, Наташа, как же без Наташи? Она моя лучшая подруга. Ты чего? Ну да. А я не знал. Вот, видите, как ясно. Теперь буду знать. Фу, там болото. Какое-то. Ужас. Мне кажется, или... машинка съемная. Блюм. О, там и каблук валяется. Покажи всю эту свалку им. Так, вон, это все загрязнения. Селфимся. Привет. Like me take a selfie. Чё грохот? Идем. Ой! Тихо.
Катя тут чуть не грохнулась на ветке. Ага. Такая идет. Бум! А! И Ася ее такая. И Рита. Выход, кажется. Точно. Туда или туда? Я не знаю. Я думаю. Туда я тоже. Я тоже мне так же почему-то думаю. кажется туда. А мне почему-то кажется, что здесь раньше был ручей. Да, такие помутки. О, точно, выход! Ураськи! Ужас. Фу, тут грязно. Смотрите, какая Ужас. грязь. Ой, Рита, кажется, нашла дорогу. Да, Рита молодец. Фу. Мне главное не уронить с телефоном. О, выход. Подождите, дайте мне шнурки завязать. Катя. Смотри сюда, Катя. Мне кажется, это совсем другой выход какой-то. Рита, смотри. Мне кажется, это совсем какой-то другой выход, да? Не знаю, ну можно выйти попробовать. Ну, пошлите, попробуем, выйдем. Бежим! Бежи быстрее, Рита! Ася, блин! Ася, вперед! Бежим быстрее, Рита! Рита, бежим куда? Блин. Ася, фу! Не знаю. Вообще без понятия. Ася, нельзя тяпать. Мне кажется, или там залив? Ох. Пошлите проверим. Мне кажется, это, по-моему, Кать, не залив, мы же знакомы с ним. Не знаю. Мне в Москве может казаться, что это залив. Не надо. Нет, ну просто мы сейчас вышли через другой ход. Я теперь не знаю. Блин, эта дорога мне знакомая, но Я здесь ходила, когда в гости провожала Кирилла. Ой, домой провожала. Нормально снимай ее. в смысле нормально снимай. Просто экран черный, потому что этот солнце мешает. Может, мне опять шнурки развязались? Может, погуляем во дворе? Давайте. Ого, я это видео назову влог, мы заблудились в лесу. И смайлик такой. Чего? Сейчас опять дорогу. И я напишу. А еще мы поиграли в кухню. Гоп, кстати, в кухню, это моя любимая. Мы будем проходить дорогу в неположенном месте. Можно перейти вообще-то нормально. Ну ладно, Погнали лучше нормально, Лянь. а я тут хочу. А потом я еще для вас ночью сниму влог, как мы играем в зомбиков, да, Катя? Го в зомбиков будем играть ночью. Это моя самая любимая игра. А самая-самая это моя любимая игра, Катя. Это кухня, го в кухню. Давай.